Всем добрый день, ребят. Смотрите, было много вопросов. Можно ли курочкам давать вот эту вот травку? Что это у нас такое? Что это за трава такая? Что это за такие вкусные листья? На ура! Причем куры не голодные. Знаете, можно сказать, голодные куры, они все съедят. Нет, курочки не голодные. Абсолютно. Вот. А это просто хрен. Листья хрена. Такое великолепное растение, которое нужно и человеку, и также нашим курочкам обязательно давать, если у кого есть. Вот только бросила. Пучок хрена бросила, все, ничего нету. Да, мои хорошие. Сейчас пойдем дальше, раздадим. Курятников у меня много. Так, сейчас сольем воду. У нас был дождик, ребят. Видите, навесы нужно переделывать. Вода собирается. Нужно переделывать. Все имеет свой срок, так сказать. Да, мои хорошие, вы ждете? Сейчас. Вот, вытягивает. Сейчас понесем. Это я была в теплице. Этот хрен, он вырастает везде. Везде. Это как сорняк, ребят. Ну, причем очень полезный сорняк. Есть куча рецептов для людей, что с ним делать нужно. Об этом мы не будем. И куча полезностей есть. Знаете вам. Вот они. Для наших курочек. Так, это оставим. Один листик в другой курятничек. Много не даю хрен. Не надо им много. Не из-за того, что там что-то плохое в нем содержится. Нет. Кушайте, мои хорошие. Ну, из-за того, что могут запоносить. Там много эфирных масел. Вообще много ничего не надо давать. Вот. Кто-то говорил, можно ли? Конечно, можно. Даже нужно давать курочкам хрен. Там куча полезных веществ. И калий, и кальций. Там огромадное количество витамина С. Вроде как больше даже, чем в лимоне. В самом большом источнике витамина С. То есть огромадное. И железо, и магний, и медь, и фосфор. Куча кислот, аминокислот полезных. Но все должно быть в меру. Конечно же, можно давать хрен. Можно и нужно. Также хрен я запасаю для курочек наших и на зиму обязательно. Ну, хорошая, скажи, каких только витаминов мы не получаем, мои девочки. Но также они нас и благодарят. Хорошая яйценоскость, фу-фу-фу, чтоб не сглазить. Сегодня их вечером еще не кормила, но яйца уже собрала, потому что очередь за яйцами на инкубацию. До сих пор, слава богу, это радует. Как покормим, то и получим. Если кормить их одним овсом, да, или хлебом, то никаких яиц не будет. И отдачи никакой не будет, естественно, ребят. Пересадила своих цыпляточек я, разделила их на 2 отсека, чтобы им было попросторнее, чтобы не было им так жарко. Но слышу, какие-то у меня тут некоторые почихивают немножко. Но панику бить мы не будем. Почихают и перестанут, они пьют антибиотик. Сегодня последний день они пьют антибиотик, а завтра уже начинаем давать витаминки. Я уже не паникую. Кто-то где-то чихнул или пукнул. Ничего страшного. Значит, постелила на пеленку уже на 2-й день, естественно, им. Вот такую штуку. Вот такая штучка. Это отсев зерна. Тут иногда зернышки попадаются. Никто ничем не давится. Никто никуда не помирает. Фу-фу-фу, слава богу. Ты там жив? Не помер? Это получается, они здесь и копаются, и они здесь и ходят. То есть все у них хорошо. На пеленке бройлеров держу вот 1 день, сутки. Все, потом это уже
ни в какие рамки, это уже все мокро. Поставила им кормушечки вот такие длинные, я про них вам говорила. Вот такие длинные, сделаны они специально под эти брудера. Вот такие вот, что они могут туда залезть и спокойненько все кушать. Ну и куда ты? Куда ты, мой хороший? Водичка там стоит вон в банке, и водичка здесь у нас стоит. Все вот одно и то же. И там кормушка вот длинная. Такая же длинная кормушечка. Жарко. У нас прошел дождь, прям жарко. Сейчас я им приглушу. Я сделала поярче, чтобы вам было виднее. А вообще свет им, конечно, дает только тепло. Это им не нужно. Дождик прошел. Такая парилка, ребят, что жуть просто. Все, сидим, едим, растем, толстеем, пожалуйста. Ну, взвешивать их тут еще нечего, еще рано, естественно. Так что вот, смотрите, как я обычно и просто выращиваю бройлеров. Ничего мудреного нету. Про бруду спрашивали, есть ли у меня видео о брудере. Ну, это самый обыкновенный, ребят, ящик. Нету отдельного, по-моему, видео, не помню. Самый обыкновенный такой ящик на ножках. Там под ним стоят всякие ведра кормушки, пока что не нужные. Здесь, когда я уберу пеленку и опилки, здесь поддон. Там сеточка, чтобы ножки не проваливались у них. И внизу также поддон. И на сетке они будут сидеть еще какое-то время. А потом пойдут они в отдельное место. Я вам покажу, в какое. Мест у меня таких несколько, куда я могу уже бройлеров подрощенных недельки 3, чтобы им было запустить. Ну все. А ты что там в печали? Все хорошо у тебя? Печальный ты мой. А ну, сейчас мы посмотрим, что с тобой. Все хорошо? Все хорошо у вас тут? Все. Немножко почихивает, слышу. Ничем пичкать не буду больше. Хватит у них, они пьют антибиотик. Какие-то покрупнее есть, какие-то поменьше. Все, там у меня термометр поставила, чтобы смотреть. Вечером в основном мне важно, как у них. Ну, вот так вот им, конечно, и посвободнее. Вот такой вот брудер. Размеры. Ну, размеры, да, видно, и так, мне кажется. Но если кому-то очень нужно, спросите в комментариях, я вам спрошу, измерю, или спрошу у мужа, он знает. Или сама померю и все расскажу. Господи, петух. С такими вот крышками. Одна и вторая вниз опускается. Но это на случай, когда мы осенью выращиваем, ранней весной. Зимой, конечно, нет. Зимой холодно. Зимой птица бройлер плохо растет. Потому что если помещение не обогреваемое, уточняю. Если оно обогревается, то, конечно же, там все в порядке. У нас это помещение не обогревается. Оно находится это между курятниками. То есть оно вот тут. Все, хрена как не бывало, ребят. Вот такой вот брудерочек. Тут и цыплятки, вот цыпляток я подращиваю, обычных, домашних своих, и бройлеров. То есть место не пустует в хозяйстве, абсолютно. Обязательно у бройлеров должно быть сухо, обязательно. Вот, ребят, перед двором. У кого цветы растут, у кого, я не знаю, клумбы красивые. А у меня вот, смотрите, что перед двором. Какая красота. Не бывало с одной стороны и с другой стороны. И напротив еще имеется. Ну как такое богатство не раздать нашим курочкам? Кучу витаминов. Здесь и мы отсюда на закрутки берем.
И курочки наши кушают сейчас. И запасы на зиму сейчас тоже у нас для курочек будут отсюда же. Вот так, ребят. Большие листья ненужные. В закрутках. Ненужные нам нигде, по сути. Мы все запасаем курочкам и даем им сейчас кушать. Обязательно. Вот такими вот вениками. А я уже давала. Вот такой вот веничек. Видите, какой у нас большой получился. Что я с ним делаю? Я его связываю. Вот здесь вот сейчас свяжу. Он у меня высыхает, как крапива, как все остальное, ребят. Потом хрен имеет способность, вот эти листья хрена, осыпаться. То есть его нельзя хранить в таком венике. Я беру мешок. И в мешок, в обычный мешок, я все это складываю. В обычный мешок из-под корма. Он там осыпается. Вот в такой мешочек. Сейчас я вам покажу. Вот такой, самый обычный мешок. Я складываю прям все высушенные, хорошо, чтобы не заплесневело, эти венички с хрена сделанные. А потом, как я этим пользуюсь? Я это все, когда делаю утреннюю мешанку, я все замешиваю в мешанку. Вот эти вот прям зачерпываю оттуда или рукой взяла хорошо зимой. Зимой, осенью, весной ранней. Прям беру из этого мешка и в мешанку, и все это намешиваю, как обычно я делаю мешанку утреннюю для курочек. Не забывайте, ребят, про такое растение нужное. Свет выключу. Нужное в хозяйстве. Да, мои хорошие? Не забывайте. И курочки вам будут очень-очень благодарны. Все, ребятки, всем пока-пока. У нас полупасмурно и гремит сухая гроза. Нету дождя, а гроза, гром гремит. Не знаю, ну на всю неделю вроде обещаны дожди нам. Вот такая духотища стоит. Все, пока-пока. Берегите себя, мои хорошие. И увидимся на моем канале. Пока-пока.